Мы изготовили шкафчик в санузле. Интересно, чем использовали МДФ-панели. Здесь сделали стекло. Здесь спрятаны коммуникации. Вот, когда присаживаетесь, вот здесь сделали такое же, чтобы щель не светилась. С этой стороны шкафчик. Здесь глухая панель. Но мы повторили полностью это все. А здесь спрятана стиральная машина, сушильная машина, фильтрация и бойлер как таковой. Вот такая вот красота.